В среднем три недели. То есть за три недели можно подготовить уже того человека, который на ФБВ-дроне может вылетать. Да, да. И можно даже сократить до двух недель. Если да. бы военная часть, откуда отправляется будущий пилот, уже бы участвовал в этом процессе. Просто включить компьютер, установить тот симулятор и купить один путь. Все. И вот человеку есть видеоуроки даже, как это делать он сел и начинает работать. То есть мы тратим неделю для того, чтобы объяснить, что вот тут у тебя газ, твое рыскание яв и роб. Вот мы на это тратим неделю, чтобы человек помнил, как летит дрон. Это все можно пройти в части. Один инструктор на батальон – это возможно. Один компьютер на часть – это возможно. И один путь – это тоже возможно. Ты, ну, на практике точно скажу, человек, вот его посадил, он 6 часов не будет сидеть за компьютером. А если ты его будешь вот так вот заставлять его сидеть за этим компьютером, то вопрос о инструктору тогда, зачем ты это делаешь? Это очень тонкий момент. То есть это нервная система. Если человек перегорает, особенно в том, когда это что-то новое для него, он ну, не будет уже. И усталость это еще больше идет. Больше. И опять же, личный фактор. То есть возраст ну просто человек никогда в жизни не видел компьютер, ну разные люди, что приходят абсолютно